Еще один инсайт во вторичном жилье. Почему скрипит паркет? Он скрипит не только из-за кривой сосновой подложки и вообще основы, которой под ним нету, а вот эти вот отверстия между деталями паркета и создают этот самый скрип. Поэтому, если вы решили отреставрировать свой паркет, готовьте финансы и обращайтесь в компанию, где есть профессиональное оборудование и ребята знают технологию обработки этого самого паркета, решения вопрос с отверстиями. Потому что никто не любит, когда паркет скрипит. Это факт. Новые инсайды и открытия будут в пятницу на следующей неделе. Меня зовут Десятая Муза, я дизайнер мебели и интерьеров онлайн. И надеюсь, мои инсайды помогут вам проектировать, планировать и исполнять качественный ремонт.